I've always liked to play with fire. I've always liked to play with fire. I've always liked to play with fire. I ride the edge, my speed goes in the red, hot blood, these veins. Приветствую вас, друзья мои, зовут меня Степан, и приехал я сегодня вас познакомить еще с одной интересной печкой. Ищу постоянно какие-то интересные модели, стараюсь подобрать что-то, ну, нисколько уникальное, в этом задача не стоит, но что-то, что подойдет наилучшим образом. Ну, давайте начнем с дымохода. Установлен здесь дымоход компании Ferrum. Считали несколько вариантов. Обычно я считаю вариант там и Шидель, и Крафт, и Ferrum, но общий бюджет был таков, что решили, что дымоход будет именно Ferrum. Каркасный дом, есть особенность по сайдингу, надо его, видите, потом зашивать. Ну, в чем особенность? Видите, здесь есть разнос между консолями, и крепить их проблематично, поэтому приходится разбирать, вырезать кусок сайдинга, ставить перемычки и крепить консоли уже вот к этим перемычкам. Вот эта вещь называется опорная площадка. Здесь снизу сборник конденсата, на всех элементах, естественно, стоят хомуты. Ну и вот пошел дымоход вверх, видите, там дальше хомуты стеновые и еще один хомут кронштейн, так называемый стеновой. Его особенность в том, что можно отрегулировать немножко вылет его. Для того, чтобы обойти вот эти софиты, мы сместили трубу, рассчитали ее, ну, вот, достаточно было кусочка промежуточного 25 сантиметров. Ну и вот вышла таким образом труба. Вот и она, вот эта печка. Как шутят мои коллеги, я буду краткий. Это польская компания, краткий она называется. С польского языка слово краткий переводится как решетки. Производитель начинал свою деятельность именно как производитель вентиляционных решеток и вот вырос, наверное, на сегодняшний день в крупнейшего производителя в Польше печей каминов. Ну, давайте знакомиться. Вообще, компанию «Краткий» знает большинство потребителей именно, ну, восточноевропейских. Беларусь, Россия, Украина по чугунным печам. Но сама компания «Краткий» взяла курс на производство именно стальных изделий, стальных топок и стальных печей. Не очень много печей в модельном ряду. Но вот эта печка, называется она Falcon 9. Для меня она, ну, выделяется среди модельного ряда, нравится больше остальных. Есть модели АБ, АБС-2 популярные, ну такие более-менее популярные, потому что краткие все-таки популярные у нас больше чугунными моделями. Ну вот может измениться что-то, в том числе после этого видео. Почему Falcon? Ну, давайте, наверное, пару слов про дом. Здесь порядка, наверное, 100 квадратных метров. Я еще раз уточню у заказчика сколько. Это дачный дом. Построен он по каркасной технологии. Мы сейчас находимся в такой зал-гостиная, небольшая.
И здесь же кухня, вот такой вот открытый проем. Общая площадь здесь, если не ошибаюсь, где-то порядка 25-30 квадратов. Здесь коридор, одна небольшая комнатка и вторая. Вот здесь вот лестница на второй этаж. На дачах часто комнат много, это не open space. И вопрос стоит в том, как тепло будет распространяться по дому. Здесь видите 3 маленькие спаленки, кладовка, санузел. Итак, со слов заказчика, вчера он приехал на дачу, как раз то самое межсезонье, на которое печка была рассчитана. И в комнате, где она установлена, догрели ее до 30 градусов. В самой холодной комнате, дальней от этой печи, наверху было 18 градусов. Ее топили, использовали, на ночь выводили в режим длительного горения, поэтому стеклышко такое закопченное. Ну, видите, керамика внутри светлая, то есть сажа выгорела. Давайте расскажу еще про конструкцию самой печки. Отличается она от чугунных традиционных тем, что у нее есть один единственный патрубок. Здесь такая нычка. И видите, вот здесь снизу есть патрубок, и весь воздух поступает в печь только через него. Там внутри установлен клапан, который регулируется вот этой вот ручкой. Одной тоже. Шибер, по идее, ей даже там и не особо нужен. Сейчас я... О, видите? И клапан имеет такую силиконовую прокладку. Вот здесь вот резинка. Вот, и она плотно перекрывает канал. Благодаря чему печка должна регулироваться без участия шибера. В теории. Но мы сейчас с вами, конечно, все проверим. Как распределяется воздух, куда он идет? Значит, часть воздуха идет под колосниковую решетку на розжиг. Вот здесь вот есть отверстие, через которое воздух подается вот сюда на стекло, в нижнюю часть. Воздух идет, видите, через задние стенки поступает. Тоже должны мы с вами увидеть, как работает дожик. Опять же, по каналам. Где эти каналы? Ну, в теории они должны быть сделаны вот здесь. Вот канал, вот сюда вот должен попадать воздух, по логике идти наверх и попадать вот сюда на стекло. Трубка канала не очень широкая, но как это все работает, мы посмотрим. Здесь две пластины, одна пластина, я имею в виду зуб, одна пластина из керамики и вторая пластина вот здесь стальная. Сделано для того, чтобы дым не вылетал в трубу напрямую, а имел такой дымооборот небольшой в печке, чтобы тепло можно было подольше задерживать. Был такой нюанс интересный. Изначально было подключение верхнее у печи, и я долго искал вот эту вот пластину стальную, чтобы установить ее сверху, потому что, видите, обычно, когда меняется подключение, то верхняя часть становится заподлицо. Но оказалось, что когда мы устанавливаем заглушку наверх, то у нас сверху оказывается прям такая полноценная плита. Видите, как кольцо. То есть реально печка стальная, но у нее есть вот такая вот чугунная плита. Шибер установили на всякий случай, потому что не был я уверен за герметичность. Вот. Но опять же, сейчас все с вами проверим. Это не финишный вариант, вот эта часть еще будет покрашена. Кстати, вернусь по поводу дымохода. Есть такой элемент у Ferruma стартовый сэндвич. И на диаметре 150-250 он имеет такую особенность, что он удлиненный вот настолько. То есть он имеет такой конус. И есть вот
такое колечко интересное, кольцо-заглушка. Чем хорошо это кольцо? Тем, что, во-первых, меньше расстояния, то есть печка меньше выдается от стены, это раз. Ну и второе, вот здесь вот видите, есть щель, нету примыкания плотного вот этой черной трубы вот к этому элементу. И хорошо это тем, что внутренняя труба нагревается сильно, но она не передает температуру вот здесь на наружный контур сэндвича. Это относительно недавно стал я использовать вот этот элемент. Подсказал один товарищ из города Санкт-Петербурга. Вот. Ну, в общем, аргумент его был ясный. Он, к слову, ждет, когда же компания Ferrum Craft будет делать вот этот элемент на основной своей линейке Craft, не только для Ferrum, потому что вопрос этот такой, он важный. Знаю, что смотрят люди с завода, ну, кто-то иногда видео посещает мои, поэтому, ребят, если вдруг будет актуально, то сделайте, пожалуйста, вот такой вот элемент и на линейке Craft. Было бы очень здорово. Так, что еще про стальные печи? Давайте поднимем вот эту вот верхнюю крышку и посмотрим, чем они отличаются от чугунных. Завидное такое отличие это в том, что эта печка не разогревается до сумасшедших температур. Видите, у нее есть такой конвектор, и она снаружи обдувается хорошо воздухом. Если кто-то боится, что рядом деревянная мебель, дети бегают кругом, то вот здесь вот, коснувшись печь, она будет очень горячая, но она не будет раскаленная, как чугунная, и вы не обожжетесь. Сюда в Falcon, в отличие от модели классической АБ, влезают дрова большего размера. Сюда влезает легко 30 сантиметров до 35. Вертикально я не очень люблю дрова ставить. Ну, в теории можно, конечно, сюда и 40 запихнуть, но лучше укладывать дрова вот таким вот образом, колодцем. И 30-35 сантиметров самое то. Стекло здесь побольше, имеет меньше радиус. Хотя нет, наверное, такой же радиус, но само стекло побольше. Сейчас светит солнце, поэтому такой прям красоты мы с вами не увидим. Зайдет за тучи, сниму какой-нибудь красивый отрезок. Будет, правда, симпатично. Ну и второе, мне нравится здесь ручка. Поворачивает она два штока. Один шток идет вверх, и один шток идет вниз. И цепляет, видите, здесь и вот здесь вот этот крепеж. Как выглядит шток, а напротив солнца не покажу. Ну, поверьте на слово, выглядит он хорошо. Подложил я два дополнительных полена, и сейчас интенсивно огонь разгорается. Уже можно переводить в режим такой более плавный. Вот так на постоянно открытой задвижке печку использовать, конечно, не стоит. И крайнее вот это положение используйте только тогда, когда печка, ну, когда нужно, чтобы дрова схватились. Дрова, как вы видите, схватились, поэтому можно чуть-чуть интенсивность уменьшить. Не знаю, будут ли слышны такие скрипы, но они слышны мне. То есть печка разогревается, так как она стальная, корпус стальной, она сейчас становится на место. Разные печки ведут себя по-разному. Здесь вот в течение минут 3-5 был скрип такой активный. Ее не крутанет, потому что, ну, корпус все-таки прочный, и я подозреваю, что там и стрингеры какие-то наварены. Вот, но не пугайтесь. Печка не ломается, не взрывается, ее не разрывает. Просто особенность самого материала. Реагирует здорово очень на регулировку. Пока
ну, не обязательно, просто быстро вам покажу. Значит, вот он, режим быстрого горения, вот одна ручка. Мы поворачиваем, она вплоть до того, что может потухнуть. Но мгновенно, прям мгновенно темнеет стекло, поэтому делать так не стоит. Вы видите печку в режим нормальный, обычный, рабочий. Ну и ждем. Что такое рабочий режим? Видите, чернота сзади, черный зуб, черная керамика. Вот когда она вся посветлеет, значит камера прогрелась и печка вышла в свой нормальный рабочий режим. Сами по себе вот такого плана стальные печи, они не греются снизу. Вот эта часть у нее холодная, буквально холодная. Вот здесь видите такой карман, и он просто не позволяет печи греться снизу, ну, и нагревать пол. Вот такой лист металлический, метр он по ширине и 1,20 м по длине. Станет он четко к листу, и печка будет стоять на металлическом листе. Когда дверь будет открываться, если даже какой-то уголек, то он попадет вот на этот листик. Еще давайте пару слов про особенности, потому что находятся они по ходу движения. Смотрите, при открытии дверцы есть выход дыма некоторый. Чуть-чуть больше, чем обычно это происходит. Это не очень критично, потому что печка не должна работать при открытой дверце. Но знаем, что люди многие щепетильно к этому относятся, и поэтому при открывании двери, это при открытом шибере. Не думайте, что так происходит только при заднем подключении, при верхнем такое тоже очень возможно. Еще один момент, который, возможно, следовало бы сделать по-другому, но производитель посчитал именно так. Ручка будет нагреваться, уже, наверное, говорил я об этом, и вот так вот ее здорово, весело держать не получится, не придется. Но вот то, что она открывается в сторону стекла, это, наверное, не очень приятно, потому что отсюда идет сильный жар, и без того горячая ручка. Если ее открывать сюда, то жар бьет прямо в руку, и можно, наверное, случайно задеть. Не, это я не задел, это просто Саша. Но можно задеть стекло. Было бы, наверное, чуть-чуть безопаснее, если бы ручка открывалась вот в эту сторону. Так, друзья мои, я немножко подустал ждать, пока очистятся задние стенки. И сходил в машине, у меня лежала вот такая вот пачка брикетов. Решил попробовать разжечь, подложить брикеты. Вот это конкретно брикет дубовый, это стружка прессованная. Вот, быстро она разгорелась. Увлекаться ими не стоит, то есть вот пару штук подложить. Сейчас я подложил их 2. Вот, это можно сделать, но не нужно загружать по полной, потому что паспортные данные говорят о том, что у печки 9 киловатт мощности. На сайте у производителя 10, но вот если мы подойдем к инструкции, то видите, Falcon имеет 9 киловатт мощности номинальной, 6,11 это разброс, диапазон. Вот какое наблюдение я хотел вам показать. Значит, вот что происходит. То есть горит огонь, это средняя интенсивность. Покажу максимальную эффективность. Вот так, открыто на максимуме. И здесь прям пламя бушует. Вот здесь я его сейчас немножко прикрываю. Как только прикрываю, вот здесь начинает оседать сажа, поэтому увлекаться сильно регулировками
в печке не нужно. Добейтесь просто более-менее ровного горения. Так вот, что заметил. Значит, вот эта верхняя плита чугунная, она соприкасается вроде как с огнем напрямую. Вот. И если мы померяем ее температуру, кажется 250 градусов. И вот здесь дымоход, я когда, видите, то есть в дымоходе вот тут температура выше, чем здесь. И это, знаете что, ребят, это, в общем-то, на краю трубы. Поэтому внутри, в дымоходе, может быть температура градусов 400 по центру. Прям вот легко. 340 градусов. Надо будет посмотреть, какую температуру дает производитель паспортную на выходе. Ну что, камера почти очистилась. Еще не догорели те два руфа, которые я положил. Ну, не руф, а те два брикета. Вон, лежит пачка. Но камера стала заметно светлее. Буквально вот видите по бокам с одной и со второй стороны еще есть пятнышки. Ну и давайте посмотрим, как печка реагирует на регулировки. Я говорю часто клиентам своим, что герметичность — это еще не чистое горение. И ну, давайте посмотрим. Вот так вот это максимально открытое положение задвижки, напомню, которая находится вот там. И давайте ее закроем. Можно даже, я медленно буду это делать, чтобы вы более-менее видели изменения. Вот я закрываю на минимум. Она не погаснет, но пламя замедляется. Видно, наверное, сейчас, видите, метается такой черный дым возле стекла. И в течение 20 минут вот при таком режиме стекло станет черным. Об этом же сказал и заказчик, потому что как только мы приехали, как раз стекло он уже частично отмыл. Ну и снова же станет черным керамика внутри. Ну вот зашел я на страницу кратки. И давайте посмотрим с вами, что производитель указывает в качестве. Разнятся данные, видите, 10 киловатт мощность номинальная, от 8 до 13 разбежка. Здесь почему-то указано от 6 до 11 и 9 номинальная. Но если 9 и 10 это ладно, как-то очень близко, то 8, 13, 6, 11, наверное, как-то спрошу. Я думаю, что в марте увижусь с представителями завода на выставке и пообщаюсь. Так, ну и почему я заявил, ну, спросил, сказал про 82, потому что на сайте, видите, указано 82% КПД, вот, в документах указано 78. Так, давайте смотреть дальше. Значит, с размерами у меня вопросов нет никаких. Температура. Меня сейчас конкретно будет интересовать температура на выходе. Вот, и она должна составлять, смотрите, 215 градусов. Друзья мои, ну вот 215, и прямо не отходя от кассы, 315 на наружной части трубы. Это среднее положение ручки. Показываю. Крайняя правая, крайняя левая. То есть в более-менее номинальном режиме. К чему я это говорю? С
с некоторой долей сомнения относитесь к тем данным, которые вы видите на сайтах. Лучше все-таки поинтересоваться более-менее реальными какими-то, не знаю, опытом, возможно, да, использования печки у людей, которые этот опыт имеют. Потому что посмотреть в характеристики, один скажет 10, другой 6, третий 13, и в общем и целом непонятно. С характеристиками ладно. Кто-то любит лезть в бутылку и там общаться цифрами из брошюр, но давайте делать это сейчас не будем. Дом, где почти единственный источник тепла, стоит в комнате, там пушка, небольшой обогреватель, вот здесь. Дает он немного, он, по-моему, на пару киловатт, вот, но основное отопление в комнате вот при помощи печи происходит. И показываю вам температуру. Прямо сейчас она составляет 28 градусов, да, 28, и ползет к 29. И вот там наверху, там заказчик стучит молотком, трудится человек, и сюда уходит очень быстро горячий воздух. И, ребята, он распространяется по дому очень интенсивно. Здесь прям сквозняк на этой лестнице. Вот это уже фаза угольного горения. Вот, за ручку прямо сейчас взяться уже проблематично. Мои стальные руки только выдерживают. 74 градуса. Ну ладно, еще могу. Но горячо, вот прям взяться так хочется, как обычно, а не получается. Вот так вот выглядит уголь. И вообще подкладывать нужно вот не раньше вот этой фазы. А вообще желательно, конечно, подождать еще где-то минут 5, когда дрова начнут уже остывать. Вот тогда подкладывать. Смотрите, какое горение мощное, интенсивное, видите? Так колосники можно убить, поэтому прикрываем. Это к вопросу, зачем ставить автоматическую регулировку подачи воздуха? Да вот именно за этим, для того, чтобы не изнашивались детали печи. Потому что вот представьте, печка бы работала вот так, колосник, который под этими углями лежит, он станет раком, если будет вот так постоянно использоваться. Поэтому вот в таком положении, когда температура сильно возрастает в камере, конечно, желательно ее прикрыть. Ну и автоматическая регулировка, вот эти с биметаллическими пружинами настроенными, дает возможность печке дольше сохраняться. Так, довыяснили мы одну вещь. Значит, все-таки вот этот свист, который есть, он никак не связан со шнурами, а это полностью связано вот здесь с, вот с этим патрубком. Сейчас попробую настроить, чтобы он был виден получше. Вот видите патрубок. Свист, надеюсь, слышен. И вот я прикрываю его рукой наглухо, и свист пропадает. Открываю, и свист появляется. При полностью закрытом положении свист все равно слышен. Значит, силиконовая прокладка, которая находится снизу, она не полностью перекрывает подачу воздуха. Есть решение для этого. Во-первых, можно поставить дублирующий шибер. Вот. Либо со временем можно просто размять тот силиконовый уплотнитель, который есть там сейчас, и избавиться вот от этого звука. Ну, он не всех смущает, но вдруг, если у кого-то будет вопрос, то надеюсь, что это все в помощь.
Ну а что касается сэндвич-трубы, вышел я сейчас на улицу смотреть, и здесь она слегка теплая. Если раскочегарить печку, то заказчик говорит, что труба может быть горячая, но до нее можно дотронуться, но ощутимо. А в режиме таком среднем, номинальном, то труба такая даже немножко прохладная. Вот здесь вот безопасное расстояние, где-то сантиметров 25 до сайдинга. И здесь сэндвич тоже холодный. Солнце зашло. Все, мне пора. У меня на самом деле воскресенье, тоже хочется чуть-чуть отдохнуть. Но рад я, что попал. Посмотрел печку, поэксплуатировал ее. Понравилось? Да, понравилось. Она занимает просто свое отдельное место. И подошла она и в этот дом, и кому-нибудь из вас тоже обязательно подойдет. Но если у вас какие-то есть вопросы, не стесняйтесь, задавайте, с удовольствием отвечаю. Сейчас начинается сезон, и иногда сложно бывает и дозвониться, и дописаться. Ну, пишите, звоните, лучше всего приезжайте. Какая печка подойдет вам, Степан знает. Всем счастливо, пока. To play with fire. I